здесь. И мы находимся в прекрасном месте под названием... Я даже не знаю, мне забыли предупредить. И мы находимся под Старой Русой. И мы собираемся копать. А копать что мы будем? А что будет копаться, то его... Даже ничего не будем. Кабаньи какашки. Потому что... Копание пока заключается в одном. Байкал. Байкал. Натуральный продукт. Копание пока, да. Копается очень хорошо. Не для меня весна придет. Не для меня Дон разольется, а сердце девичье забьется с восторгом чувств. Не для меня, не для меня луна взойдет, в лесу тропинки освещая, а соловей весну встречая, он будет петь не для меня, не для меня. Ручьи бегут, бегут алмазными струями, а дева с черными бровями, она растет не для меня. А дева с черными бровями, она растет не для меня, не для меня. Церковный звон, в кругу родня вся соберется, вино по рюмочкам польется, день Пасхи он не для меня, не для меня. Сады цветут, распустят розы цвет душистый, сорвешь цветок, а он завянет. Такая жизнь не для меня. Сроком на 3 года возьмет коновой меня жестокий и поведет меня в тюрьму. А из тюрьмы сошлет в Сибирь, сошлет на дальнюю сторонку, сольет с народом арест. Повеки пуля ждут меня, а для меня кусок свинца он в тело белое вопьется, и кровь горячая прольется. Такая жизнь для меня, и кровь горячая прольется, такая жизнь для меня. И так пройдут мои года,
разлуки с милою семьёю, семьёй я больше не увижусь, родных не встречу никогда. Семьёй я больше не увижусь, родных не встречу никогда. Два диска купил, что ли? Да. Русский разгар? Да. Ну чё, на дорогу её? Вот это беловато пламя характерно для этого, для гексогена. А? Или кто возьмёт? Кого? Ну её вот отожжёт. А? Давайте констат. Мина! Хороший в охране, я шумлю. Китайские повязки самураев, блядь. Капоте мина, блядь. Нет, это знаешь, проще морковку прицепить, прицепить, да? И надпись «Не дай бог». Причем ты мудаком, блядь. Руки болят. А на язычок? Неплохо. Пойдем выпьем. Сойдет? Пойдем выпьем. Бобовые. Бобовые. Сейчас так даже хорошо, что очень даже матом ругать не ходит. Рассказы бы мне не былицы, мол, прошли здесь бои пути наши, и лицо его света землицы ухмылялось в зеркальной лопате, и лицо его света землицы ухмылялось в зеркальной лопате. Старый следопыт, ясные глаза, знай, кто и где зарыт много лет назад. Старый следопыт, ясные глаза, знай, кто и где зарыт раз и навсегда.